Что выбрать, ванную или душевую? Да, этот вопрос часто задают на консультациях. Я Александр Алиев, здесь про дизайн интерьера и архитектуру, подписывайся. Здесь вопрос на самом деле стоит немного иначе. В первую очередь нужно определиться, что на самом деле вам необходимо в будущей квартире. Если вы или ваша половина часто принимаете ванну и любите поваляться в ней после тяжелого дня, или у вас ожидается прибавление в семье, то, конечно, удобнее установить ванну. А если вы предпочитаете просто помыться, то устанавливайте душевую и никаких проблем не будет. Зачастую встроенная ванна превращается в душевую кабину, где вы принимаете душ гораздо чаще, чем используете ванну по ее прямому назначению.